Это тяжелее, чем кажется. Что? Это логово дракона? Не так уж все и плохо. Надо только слегка его украсить. Картинки на стены повесить, а еще кресло-качалку и ковер из ненатурального меха. Так, помните, я говорил, что все не так уж страшно? Ну так вот, все страшно, очень страшно и очень высоко. Ладно тебе, осел, не забивай себе голову. Вот как? Скажи это моим копытам. Они тоже не шевелятся. Ребята, вы должны мне помочь. Если дракоша узнает, что я потерял ее дракосликов, меня поджарят. Ты что? Ты потерял дракосликов? Что это за дракослики такие? Мне кажется, ты это глупое слово только что выдумал. Воистину крепость веселья в реальном мире. Да-да, оно самое, драконье логово. Я небольшой знаток, но думаю, что Фионе понадобится зажечь огонь под котлами, чтобы прочесть волшебное заклинание ведьм. Добавим огня. Еще и не то могу. Куда же пойти? Может, сюда? Надо только мимо ведьмы как-то проскользнуть. Ой, это просто. Положи в горшок красное яблочко, но берегись красного луча. Это просто... Сложно, как кажется. Чтобы перебраться на другую сторону, положи в горшок синюю ящерицу и красное яблоко. Ха, о чем это я? Это очень сложно. Ой, какая склизкая малютка. Тебе повезло, что я не Говдан. Подожжем ведьмина варево. Какой милый малыш. Не так все и плохо сегодня.
осел поможет изменить направление фиолетового луча, развернув своим ударом сразу несколько зеркал. Ха, это почти все. Почти. Засияет. Прекрати немедленно. Эй! У меня от этого голова идет кругом. Осторожней. 7 лет несчастья мне даром не сдались. Куда? Оу, это мой чувствительный бок. Тебе повезло, что я не голоден. Сегодня удачный денек. Почти больно. Ой, какая склизкая малютка. О, ты же это не нарочно? Что
Какой милый малыш. Какая склизкая малютка. Подожжем ведьмина варево. Отлично. Сам напросился. Спокойной ночи. До новых встреч. Звездочки вокруг не лезают? Вот тебе. Спокойной ночи. Начинаю злиться. Люблю поразмяться. Я еще и не то могу. Я готов. Звездочки вокруг не летают? И это тоже тебе. Люблю поразмяться. Вот. До новых встреч. И это тоже тебе. Do you like waffles? Do you like
Тебе повезло, что я не голоден. Добавим огня. О, да! В атаку! Берегись! Такие вещи греют мне душу! Получи! Понравилось? Какая склизкая малютка. Все засияет. О, да. Хочешь подраться, правда? До новых встреч! Осторожней! Вот тебе! Спокойной ночи! Вот! Это тоже тебе. Люблю поразмяться. Я еще и не то могу. Мышь.
Я еще и не то могу. Ну, не самая удачная идея. О, точно! Башня над мостом. Вперед! Пошли! Тебе повезло, что я не голоден. Ведьмина варева. Кстати, ой, Шрек может толкать деревянные зеркала, чтобы направлять фиолетовый луч в нужную точку. Ценное умение. Звездочки вокруг не летают? Люблю поразмяться. До новых встреч! Метка! Какой милый малыш! Добавим огня. У меня от этого голова идет кругом. Осторожнее. 7 лет несчастья мне даром не сдались. Тяжесть какая! Ай. Это тяжелее, чем кажется. Спокойной ночи. Звездочки вокруг не летают? Метка! Тебе повезло, что я не голоден. О,
Это тяжелее, чем кажется. Какая склизкая малютка. У меня от этого голова идет кругом. Какой милый малыш. Добавим огня. Это интересно. Надо будет потом вернуться. Какая склизкая малютка. Ой-ой-ой, в чем дело, Шрек? Проблемы со всех сторон так и прут? Отлично, сам напросился. Кто там еще? До новых встреч! Люблю поразмяться. Я еще и не то могу. Do you like pancakes? Do you like
вокруг не летают? Эй! Это тоже тебе. Кто там еще? Эй! Осторожно! Люблю поразмяться. Почти больно. Like waffles? Yeah, we like waffles. Do you like pancakes? Yeah, we like pancakes. Do you like French toast? Yeah, we like French toast. Dip, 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 dip. Can't wait to get a mouthful. Waffles! Что я могу сказать? Мы победили! Очень хорошо. Так, остался путь номер 3. Счастливое число. Тебе повезло, что я не голоден. Какой милый малыш. Ой, какая склизкая малютка. Все засияет. Вот тебе. До новых встреч! Спокойной ночи! Тебе повезло, что я не голоден. Подожжем ведьмина варева! Всем другое дело. Осторожнее. 7 лет несчастья мне даром не сдались. Осторожнее. 7 лет несчастья мне даром не сдались. У меня от этого голова идет кругом. Начинаю злиться. Люблю поразмяться. Ой! Метка! Звездочки вокруг не летают? Осторожнее. 7 лет несчастья мне даром не сдались. Да! От этого голова идет кругом.
И это тоже тебе. Я еще и не тобой. И это тоже тебе. Подожжем ведьмина варева. Да! Поосторожнее. 7 лет несчастья мне даром не сдались. Берегись! Такие вещи греют мне душу. Какой милый малыш. Чтобы не обжечься, будет горячо! Если я продолжу искать дракослика в замке, у меня все пуговицы повылетают! Поверить не могу, до чего эти малыши стали мне дороги. Ты отлично справляешься, но я не могу же вернуться к дракоше, не найдя всех зверюшек, понимаешь? Если любишь жуть и мрак, отыщи их в ином мире. Следующая остановка – логово дракона. Добавим огня. Ведьмина варева.
Вот она, это самая высокая башня в замке. То, что надо для прекрасной королевы. Привет. Между нами, Шрек, она явно не самая прекрасная из всех. Ладно, бабуся, отдай корону, а дальше мы сами разберемся. Так нельзя обращаться с королевой. Тебе ясно? Королевой? Да, пусть даже всего на неделю. Это то, о чем я всегда мечтала. Штильскин, да? Ну, как бы там ни было, без короны мы не уйдем. Огр прав, сеньора. Корона будет нашей. К оружию. Мки. Ха! Готово! Впечатляет, да? Эй! Мы же ведьмы, у вас нет шансов. Осторожно! Я уже не то могу. Эй! Никогда не знала, что я такой классный садовник. Что? Кто-то получил как следует? Яблочки! Я их обожаю! Мы же ведьмы! У вас нет шансов! Это супер! До новых встреч! Осторожнее! Восток! Эй! Спокойной ночи! Прости, моя яблонька! Люблю поразмяться! Я их обожаю! Мы же ведьмы! У вас нет шансов! Кому-то бобо? Ха! Не
никогда не знала, что я такой классный садовник. Положи это яблоко. Мы же ведьмы, у вас нет шансов. Начинаю злиться. Эй, осторожно! Спокойной ночи. Мы же ведьмы, у вас нет шансов. Thank you.
сейчас верну. Вот тебе. Ой. Вот это супер. Это... Осторожно! Метка! Эй! Мы же ведьмы! У вас нет шанса! Яблочки! Я их обожаю! Могу. Никогда не знала, что я такой классный садовник. Так. Это ничего не значит, вам ясно? Я по-прежнему королева. Вот так должно быть. Что это? Какая-то шутка? Что? Нет, нет, это подарок. Слушай, ты мне нравишься. Но и я скажу тебе сразу, у меня нет времени на глупости. Надо срочно возвращаться в лагерь.